Всем привет, с вами Ресим и добро пожаловать на канал о симуляторах. И сегодня для вас обзор на Massive Chalice, эдакий симулятор сводничества, а также управления королевством и пошаговыми боями, в котором вам предстоит отбиваться от злобных каденций. Желаю всем приятного просмотра, начнем наше правление. Перед началом вы можете выбрать сложность игры, начиная с нормальной и далее усложняя. Также выберите 5 домов для своих будущих героев. Их разнообразие довольно обширное, у каждого свой символ и девиз, но это носит лишь косметический характер. На характеристики героев это никак не влияет, все они устанавливаются в случайном порядке. После запуска вы сразу попадете на поле боя, где пройдете обучение по управлению командой героев вашего королевства. Кстати, вы выступаете в роли бессмертного правителя. У вас будут 3 основных класса героев, это Кейберджек, боец ближнего боя с ручным тараном, может ударить врага или оттолкнуть его в нужном направлении и оглушить, что может помочь в борьбе, например, со взрывающимися монстрами. Второй это Алхимик, его основное оружие это бутылочки-гранаты, при особом везении, а точнее низком показателе точности, может подорвать как себя, так и ваших героев. Если бы монстры могли смеяться, они бы посмеялись. А если гранаты закончились, то алхимик может и в рукопашную пойти, так он точно не промажет. И третий класс это охотник, герой с огромным арбалетом. Очень полезен для поражения врагов издалека. Главное, чтобы показатель меткости был высоким, а то в противном случае он ни в кого не попадет. В бою есть интересная особенность. Ваши герои не только получают опыт за победу над монстром, но и могут потерять его, если получат урон. Поэтому может сложиться такая ситуация. Герой убил монстра, повысил уровень, но тут его ударил другой противник, и уровень героя снова понизился. А улучшать навыки после повышения уровня можно даже посреди боя. Ваше королевство поделено на 10 частей. После победы в первом бою вам сразу дадут одну крепость, в которую нужно назначить регента, а также партнера. Если назначите регентом женщину, то в партнеры назначите мужчину, и наоборот. Можете, конечно, и одного пола назначить, но тут возникнет проблема. Династия будет тупиковой. А назначенные герои больше не смогут принимать участие в боях, так что это тоже важный фактор при назначении в крепость. Создав семейную пару, исходя из классов, характеристик и особенностей героев, будете ожидать, когда у них появятся дети. Кстати, если родители одинаковых классов, то и дети будут такими же, а если разные классы, то получится новый класс со смешанными способностями. Особенности родителей тоже влияют на детей. Так, например, если один из родителей будет астматик, а второй сердечник, то у ребенка может оказаться и то, и другое, что сильно скажется на показателях. Так что нужно подбирать партнеров с лучшими характеристиками. Эдакое занятие Евгеникой получается. До 15 лет дети будут обучаться у родителей, после чего поступят к вам на службу в качестве новых героев. И еще важный момент. Партнерами нельзя назначать представителей одного дома, так что при появлении новых крепостей нужно назначать регентов других домов, а то будут одни родственники кругом. По мере течения времени герои могут обратиться к вам с личными вопросами, как, например, о проблемах в браке или кто-то что-то не поделил. Вы можете их решать или пустить на самотек, но от решения будет зависеть их дальнейшая судьба. Обычные граждане тоже могут навестить вас с различными запросами. А в промежутках между нападениями монстров, кроме подбора родителей будущих героев, займетесь строительством новых крепостей для запуска большего количества династий. Или запустите строительство здания Crucible. Назвал бы это тренировочной площадкой, куда вы назначите героя с опытом. Это ускорит обучение новых героев. И еще можно построить Sage Rite, это что-то типа академии, назначив туда до 3 героев с лучшим показателем интуиции, странно, что не интеллекта, вы ускорите процесс исследований. А исследовать можно броню, оружие, дополнительные вещи, которые помогут в бою, запустить процесс усыновления, удочерения. Это нужно, к примеру, если герои уже слишком стары, чтобы завести собственных детей. Или просто можете запустить поиск нового героя среди граждан. Кстати, оружие героев может стать реликвией, которая будет мощнее стандартного вооружения
и ее можно передать по наследству следующему герою. Но если династия прервется, то и реликвия канет в лету. Время в игре течет довольно быстро, и ваши еще недавно молодые герои начнут стареть и умирать. Поэтому пока они еще в строю, нужно готовить следующее поколение героев, не хуже и даже лучше предыдущих. А при смерти в бою герои теряются безвозвратно, так что не стоит ими разбрасываться. Монстры каденции атакуют не постоянно, с перерывом в несколько лет, и всегда в двух точках, но в дальнейшем могут и одновременно на 3 земли напасть. А вы можете отбить только одну атаку, так что выбирать надо с умом, какая из территорий важнее и какой бонус за победу вы хотите получить. Хотя территория, которую вы не выбрали, не теряется сразу после первой атаки, так что еще не все так плохо. А вот после 3 поражений часть королевства исчезнет навсегда. С каждой следующей атакой монстров будет все больше, и они будут тоже совершенствоваться, появятся более мощные. А при дефиците героев, и такое возможно, может сложиться ситуация, когда у вас в отряде всего пара героев, которым битву явно не пережить. Либо как вариант у вас будет полная команда, но из престарелых героев, которым уже за 60 и более, но это как повезет. А для победы над каденцией гигантской чаши нужно зарядиться, а для этого понадобится 300 лет. Так что представляете, сколько поколений героев должно смениться за это время, а самое главное, чтобы они вообще были. И в заключение, в игре довольно интересная система появления новых героев и их жизненном цикле, что говорит о том, что никто не вечен и нужно позаботиться о будущем. А также потеря опыта при получении урона тоже весьма интересный ход. Нужно ценить своих героев, жизнь у них не такая уж и длинная. И еще один момент, в игре только английский язык. И на этом у меня все. Всем спасибо, что смотрели до конца, всем удачи, ну а мы увидимся в следующей серии, а пока всем пока. Nothing is forever.